В эфире «Актуальное интервью», в студии Сергей Михедов. Здравствуйте! Сегодня, 3 марта, отмечаем Всемирный день дикой природы. Этот праздник призван обратить внимание на многообразие и красоту проявлений дикой флоры и фауны. Кроме того, этот день напоминает нам о необходимости усиления борьбы с преступлениями в отношении дикой природы, имеющими далеко идущие последствия. Как охраняют дикую природу в нашем регионе? Гость студии Роман Сметанин, руководитель управления биоресурсов дирекции биологических ресурсов, особо охраняемых природных территорий и природных парков. Роман Николаевич, здравствуйте. Здравствуйте. Какова территория якутской дикой природы и что входит в это понятие? Ну, понятие дикой природы, у нее нет своей территории, то есть это весь мир, вся планета, весь материк. И у нее нет своих территориальных разделений согласно людским. То есть это вся территория республики, это и есть природа. Это то есть 3 миллиона с чем-то квадратных километров. Это вся дикая природа. Сколько видов флоры и фауны занесены в Красную книгу региона? В Красную книгу Республики Саха-Якутия внесено 94 высших позвоночных животных, это то есть млекопитающие, птицы, земноводные, амфибии и рыбы. Также включается 40 видов насекомых, 266 видов растений, высших сосудистых растений и 123 мхи, лишайники и водоросли. Как отражается на сохранности видов так называемый антропогенный фактор, в частности, лесные пожары? Ну, вообще, да, основная угроза, в нынешнее время для дикой природы исходит, конечно, от человека, от его хозяйственной деятельности, от промышленности. Да, лесные пожары, так как они более-менее естественные, они бывают, и были давно, и, можно сказать, это естественный процесс, но в те времена не было человека, и вот человек, когда именно происходят лесные пожары и природа ослабевает, человек не должен дополнительно нагружать, можно сказать, то есть опять же дополнительные пожары там устраивать, либо во время пожаров там как-то воздействовать на природу. То есть во время пожаров иногда так бывает, приостанавливают охотничью деятельность, как в прошлом году, чтобы как раз-таки снизить нагрузку на природу. Сколько на сегодня особо охраняемых территорий в Якутии и будут ли создаваться новые? Сейчас, то есть мы говорили, площадь республики это 3 миллиона квадратных километров, из них 1/3, получается, это 1 миллион квадратных километров, это огромные территории, это особо охраняемые природные территории, сокращенно ОПТ. В данный момент в республике есть 235 ОПТ различного уровня, это региональные, федеральные и местного значения. Сейчас в основном ОПТ развивается не в расширении, а именно в качестве, то есть повышается уровень из региональных, повышается до уровня федеральных. Наверное, все слышали Ленские столбы федеральным парком. В прошлом году образовался Каталык, Алайхсам, Улусе. И планируется тоже Момский там и так далее. Кстати, появляются новые особо охраняемые природные территории. Вы что расскажете о них? То, что повышается уровень, федерализация, это опять-таки дополнительные средства будут выделяться, новые рабочие места, то есть инспекторов больше станет, которые контролируют эту территорию. То есть это повышение качества именно, а не количества. Вообще, значение опыта какое? Это такие места особо, либо какой-то вид редкий обитает, либо этот биогеоценоз какой-то имеет ценность, именно там рождается, олени, например. Именно такие ценные места, они берутся под охрану усиленную, можно сказать. А каким образом, например, инспекторы охраняют эти природные территории? У него есть план, он делает выезды, останавливает там браконьеров, может быть, людей, которые начинают какую-то деятельность, которые препятствуют. То есть, проще говоря, инспекторы отправляются в рейды и уже, наверное, в процессе общаются с людьми, которые находятся на территории этих особо охраняемых территорий. Кроме этого, там он сопровождает научные экспедиции, например, участвует в каких-то проектах, например, есть проекты с ВВФ,
там это медвежий патруль, они участвуют в таких. Или, например, вот оленевскую популяцию совместно ВВФ тоже. Есть проект по ее охране. В общем, занимается охраной. В Якутии много сил приложили по воссозданию популяции бизонов и овцы-быков. Как сегодня чувствуют себя животные, насколько увеличилось поголовье, в каких районах они обосновались? На основании вот научных изысканий выявляются виды, которые могут дополнить, обогатить биологическое разнообразие региона. Это именно овцы-бык и бизон. И что самое, одна из главных причин, это виды, которые ранее тут существовали и вымерли с биологической точки зрения совсем недавно, это 2000 лет назад. Овцебык, он уже, можно сказать, уже успешный проект, который принес свои уже плоды. То есть в свое время овцебыка перевезли из Канады, Северной Америки, в Таймыр, то есть Красноярский край, это наши соседи. Полуостров Таймыр, они обжили, и их количество увеличилось до 8000. А у нас в Якутии? И там он охотничий вид. А у нас, видя успех наших соседей, наши 90-е завезли с Таймыра уже, получается, в Якутию, Анабарский, Булунский район, и он там прижился очень даже хорошо. И сейчас численность по Якутии по расчетным данным достигла более 5000. То есть более 5000 овцебыков сейчас обитает в Якутии? Да, Якутия именно в арктической зоне. Это Анабарский, Булунский, Нижнеколымский и Алайский улус. У нас остался незаселенный Усьянский, но мы над этим работаем. Также второй проект, по аналогии мы пошли по внесению лесного бизона, он тоже тут обитал, тоже из Канады, канадец. В 2006 году начали. Сейчас работу по рекомендации в основном идут в горном районе, но также у нас есть питомник в Хангаласском улусе, это Усть-Ботума. И он очень так органично вписался в туристическую маршрут Хангаласского района, можно сказать. Ленские столбы там. А вообще какие-то планы есть по выводу популяции? Сколько должно обитать животных у нас в Якутии? По планам, да. Конечно, результат это всегда должна быть польза для населения. То есть овцебык к этому уже близок. Чтобы вид сделать охотничьим видом, надо провести изыскания научные, то есть должны провестись учетные работы, по заключению которых разрешается уже вывод на охотничий вид. То есть в планах вывести этих животных, сделать вид охотничьим, можно сказать, да? Да, не только охотничьим, его можно использовать и в сельском хозяйстве. У овцебыка, например, есть потенциал. Там есть специальные фермы есть в Северной Америке, которые получают шерсть, например. То есть шерсть очень ценная шерсть, кивиут называется, и он второй по ценности после, по-моему, альпаки. Мех, да? Да, то есть, да. по своим свойствам, наверное. По свойствам, да. И из него делают, обивают скафандры, например, космонавтов. То есть очень хорошие такие теплопроводные у него качества есть. Но, надеюсь, до этого тоже дойдет. То есть сельское хозяйство и потенциал. Бизон. Бизон, он по экологии очень похож с якутской лошадью, только у него физиология крупного рогата, можно сказать. И это по аналогии с пастбищным полудиким содержанием лошадей, его можно тоже использовать потенциально. Фонд дикой природы активно работает в России и в Якутии. Как в сегодняшних условиях будет развиваться международное сотрудничество по линии Фонда дикой природы? Я уже ранее упомянул, то есть у нас есть проекты совместные, то есть это прежде всего медвежий патруль. То есть каждую весну у нас совместно инспекторами, например, Нижнеколымского района проводятся рейды совместно ВВФ. То есть выезжает группа людей на снегоходах и обследуют именно берлоги, где выводит свое потомство белый медведь. Это очень важно, потому что изучая сколько медведиц там вывело потомство, сравнивая предыдущие года, можно примерно знать динамику, как обстоят дела этого вида, например. Что-нибудь угрожает, не угрожает. Также это очень дисциплинирует население, там, когда есть такие люди, которые охраняют, следят за порядком, это тоже дисциплинируют.
Так, кроме того, есть проект по защите вот лено-оленёкской популяции северного оленя. То есть во время миграции, это уже ближе к осени, тоже проводятся рейдовые мероприятия, ну, чтобы контролировать деятельность, ну, незаконную добычу, можно сказать, когда вот лень, он наиболее уязвим, когда он собирается в стада и мигрирует. Кроме того, в прошлом году очень большую помощь получили от ВВФ по линии помощи вот именно в тушении лесных пожаров. Много материального вида — это техника, оборудование для тушения лесных пожаров. Мгм. Роман Николаевич, поздравляю вас с праздником, Всемирным днем дикой природы. Желаем вам дальнейших успехов в работе. Спасибо, что нашли время, пришли и ответили на наши вопросы. Спасибо, до свидания. Ну, я напомню, вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь с нами.